Это дети уникальные, наделенные незаурядными способностями. Им важно выделиться из толпы. Уже подросткам найти ту сферу жизни, в которой будет возможность творить и создавать что-то новое, уникальное. Ребенок – лидер, и для таких очень важно сделать что-то первым. Они любят мастерить руками, не терпят давления, рамок, не умеют решить конфликт и нередко проявляют агрессию. Такие дети могут быть эгоистичными и требовать от родителей желаемой силой. Для полного и индивидуального гороскопа своего ребенка пишите в личные сообщения или в комментарии.